Нам очень понравился этот праздник, и мы с удовольствием каждый год смотрим этот концерт. Нам очень нравится. Правда, ребята? Да! Вы знаете, мы уже не первый год приезжаем сюда на этот праздник. Нам здесь все очень нравится. Во-первых, здесь изумительная сирень. Девчонки, вы согласны со мной? Да. Да, согласны. Здесь замечательный праздник проходит. Здесь и танцы, и песни, и купить можно всего-всего. Просто много очень. И вишни. Какие еще деревья знаете? Какие сажали? И груши можно. Яблони. И яблони можно. Что еще здесь можно купить? Ну-ка. И вот точно. А сирени здесь сколько разных. Не поверите, люди добрые, здесь есть даже желтая сирень. Это единственный кустарник. Вон он красуется там недалеко от нас. Это очень-очень красивая сирень. Приезжайте в плодопитомник, покупайте здесь все. Здесь все очень красиво и недорого. Нам очень понравился праздник. Мы еще раз сюда приедем.